Так, ну что, друзья, вот и наступил этот день, когда я дождался сильных морозов. У нас сегодня очень холодно, и у нас сегодня будет очень хороший тест. А тестировать мы будем сегодня именно большой обогреватель 10 киловатт. Это не он, это палатка. Это самая большая палатка, которую мне удалось достать. Это надувная палатка примерно 6 на 3 метра и высотой примерно 2 метра. Очень большая. И выглядит она вот так вот. Это полностью забита. Это основная часть и еще дополнительные какие-то мешки с чем-то. Будем разбираться. Основной игрок сегодня, вот он. Это 10-киловаттная автономка от SteamPod. Вот так выглядит комплект. По сути, в таком виде, плюс-минус только в коробках, получают те люди, которые купили у нас этот обогреватель. Итак, это выглядит две сумки. Тут основная периферия, это шланги, глушитель и электрический кабель. И автономка лежит у нас в этом ящике. Также канистра. Это 10-литровая канистра с обратным клапаном. Никак не проливается. Я сегодня ее вез в машине. В принципе, запаха не наблюдал. Просто поверьте мне на слово, ничего не течет. Это самое главное. И также мы проверим аккумулятор от SteamPod. Выглядит он, конечно, очень круто. Цена у него тоже свирепая. Ну, из всех вариантов, что можно было взять, такой, знаете, выглядящий очень круто, причем стильно, это как раз таки аккумулятор от SteamPod. Итак, начнем. Итак, у нашей палатки мы собрали половину. Это, по сути, ночлежка. Спереди еще будет такой же размер. Это будет тамбур. Он без дна. Здесь самая теплая часть. Эта палатка не является чисто зимней. Это однослойная. Но, тем не менее, в ней уже мы ночевали с обычной печкой, щепочницей. И было комфортно. Сегодня пришла пора протестить именно эту 10-киловаттную автономку. И для этого у нас есть технологичное окно, в которое, собственно, мы и просунем патрубки. И у нас есть еще одно окно для аккумулятора. Аккумулятор мы поставим вовнутрь. Почему вовнутрь? Ну, не потому, что он боится холода, а потому, что у этого аккумулятора снизу есть датчик СО, угарного газа. Включается он вот так. И если угарный газ превысит допустимую норму, он нас разбудит или даст понять, что что-то происходит не так. Итак, аккумулятор вовнутрь, автономку поставим сюда. В этом мешке у нас находятся гофры. Итак, наш лагерь, в принципе, практически уже готов. Теперь самое главное, за сколько я смогу запустить автономку. Итак, я это делаю впервые. И давайте засекем время. Итак, начнем. Время 17:34. Провод у нас двухметровый, такой идет в комплекте. По сути, это все построено на XT90. Все разъемы. Мама, папа, мама, папа. Почему здесь вот стоит переходник? Потому что вот этот аккумулятор, который мы сегодня будем использовать, он еще находится в разработке. И как раз таки вот момент
подключения к самому аккумулятору вот еще вот такой вот недоработанный. Он там круглый, а сюда втыкается ну вот такой вот XT90, но чуть-чуть поменьшего размера, а не такой, какой здесь стоит. Он такой достаточно большой. С другой стороны у нас питается автономка и питается бойлер. Бойлер, я о нем расскажу чуть позже. Итак, мы просовываем в палатку и подключаем к аккумулятору. Топливный шланг 3 метра длиной с двумя штекерами, с обратными клапанами с обоих сторон. В этом шланге внутри полностью залито топливо. То есть, когда мы его извлекаем, топливо находится внутри. И это позволяет уже не прокачивать повторно автономку. При желании автономку можно поместить вовнутрь палатки. Например, если очень сильный мороз, прям чересчур сильный, или много снега навалит. То есть при каких-то раскладах ее можно занести вовнутрь палатки и использовать ее там. Для этого предусмотрено такой дополнительный антиприганный гофр, который можно одеть на выхлопную систему, чтобы через эту же трубку его вывести. Сегодня мы его использовать не будем. В этом мешке у нас находится бойлер. Это маленький мобильный бойлер с ковром, который мы постелим на пол палатки. И это создаст теплые полы. Реально у нас лед, и внутри будет достаточно холодно. Но если будут теплые полы, то будет комфортно. Вот так выглядит этот бойлер. Давайте посмотрим. С этой стороны также находится обратный клапан, и теплоноситель не проливается ниоткуда. Автономка полностью заправлена пропиленглюколем и готова к работе. Ничего не проливается. Из управления у нас есть только диммер, который позволяет увеличить мощность, то есть поток циркуляции увеличивает или уменьшает. Таким образом у нас пол становится либо горячее, либо прохладнее. Также выпускается компания Steampod, об этом красноречиво говорят вот эти вот эмблемы здесь, ну и X. Подключается бойлер прямо в выхлопной системе. Таким образом выхлопные газы заходят вовнутрь этого бойлера. Там стоит радиатор с лабиринтом. Тепло отдает теплоносителю, и циркуляционный насос, помпа, прогоняет теплоноситель по ковру. Таким образом мы извлекаем максимально полезного тепла с этой автономки. В принципе, последняя труба уже не нужна. Идем в палатку, пульт и аккумулятор забираем с собой. Итак, у нас все готово, мы собрали. Я потратил 18 минут 35 секунд на раскладывание бойлера, автономки, проводов и аккумулятора. Без бойлера, наверное, было чуть быстрее, но в любом случае 18 минут. И это при условии, что я снимаю видео и делал остановки для того, чтобы что-то отснять, потому что мы все-таки делаем ролик. Итак, делаем еще один круг для того, чтобы за сколько она стартанет. Итак, делаем запуск. Сигнализирует лампочка, что процесс пошел. Также мы запускаем параллельно бойлер.
Пошел процесс. Теперь нужно объяснить пару слов. Внутри пульта управления находится температурный датчик. И он сообщает автономке, какая температура и сколько нужно поднять. Именно по этой причине пульт нужно занести вовнутрь. И нельзя его ложить на пол, потому что на полу слишком холодно, и он будет выдавать неправильную информацию. И нельзя поднимать его высоко. Нужно где-то разместить посередине палатки. Начинает разгораться, запускается котел. Скорее всего, вы ничего не слышите. Но я слышу отдаленный глухой звук где-то внутри. Я уже замерз просто реально. Микрофон у меня здесь. Вот если приблизиться, то мы это все проверим. В любом случае, я сегодня с собой притащил приборы. Это замерять уровень шума и термометр. Мы сейчас сделаем основные замеры и сравним, что у нас внутри. Вот, собственно, весь звук. Но он еще не на полную мощность. Через некоторое время он будет на полной мощности. Выхлопные газы уже пошли. Да, идет потихонечку. Прошло уже 35 минут, я просто забыл отметить, за сколько оно раскочегарилось. Но она, в принципе, уже работает. Сейчас зайдем и проверим, сколько там накочегарилось. В принципе, она сейчас стоит на полной мощности. Ну что, лагерь я собрал. Прошел час. Ну, я согласен, что я не мастак собирать палатку зимой в минус 5, а у нас сейчас примерно минус 5. Дело в том, что это надувная палатка. Я не знаю, ребята пишут, что их собирают что-то за 5 минут, но это вообще не так. Быстрее, чем за час у нас ни разу не получалось. Летом. А зимой это как бы усугубляется тем, что она вся дубеет, она прям хрустит. И вот ее надуть, выставить, это достаточно сложно. Тем не менее, мы справились за час нормально. Полностью лагерь готов к тому, чтобы уже заниматься другими делами. Автономка запущена, бойлер работает, полы теплые, в предбаннике у нас тепло. Все выставлено, выставили еще свет на всякий случай. Нужно сделать небольшую оговорку. Мы приехали в кемпинг, который, собственно, единственный был открыт, остальные все на зиму закрываются. Вот такой сюрприз для нас. Тем не менее, именно в этом кемпинге есть электричество. Мы взяли на всякий случай с собой лампочки. Ну, как знаете, вот в темноте как бы будет чуть-чуть лучше. Вообще, собственно, планировали с утра приехать, но как получилось, так получилось. Тем не менее, за час мы разложили лагерь. Теперь давайте немного вводных данных. Итак, автономка сейчас работает. Проверяем погоду. Итак, у нас сейчас показывает минус 13. По ощущениям минус 17. Ночью температура опустится где-то минус 17. То есть ночью под утро будет очень холодно. Я там сделаю еще один замер. Итак, у нас есть оборудование. Давайте теперь зайдем вовнутрь и проверим, какая температура у нас в палатке. В предбаннике у нас плюс 11. 10-11 градусов. Он постоянно растет еще. 11,2. Короче, примерно 11-10 градусов у нас в предбаннике. Теперь давайте зайдем вовнутрь. Здесь температура поднимается. И смотрите, в чем прикол. У нас полностью открыт предбанник. Если мы его... Сейчас плюс 15 показывает. Плюс 14, плюс 15. И, кстати, теплые полы. Я босиком стою, теплые полы. Это очень круто. Если закрыть предбанник, то температура повысится. Теперь давайте посмотрим, что у нас показывает таймер. У нас стоит сейчас авто. И он показывает 12. Я его с пола поднял, но этот горячий, в принципе. 12 градусов. Здесь чуть отличается. То есть этот прибор показывает 14. Здесь показывает 12 градусов. И как только
Как только доберется до 25 градусов, я думаю, 25, наверное, многовато. Надо поставить 16. Давайте поставим 18 градусов. И когда он доберется 18 градусов, он снизит свои обороты. Короче, у меня сейчас случился конфуз. Один патрубок направил в ту сторону, один патрубок направил в эту сторону. Но он дует вот сюда прям. И вот тут лежала сумка вот эта. Я был абсолютно уверен, что даже если на сумку попадает, ничего страшного. Как я ошибался. Я сейчас взялся за сумку и получил ожог. Вот эти металлические собачки, я прям обжегся. Я никогда бы в это не поверил. У меня такое ощущение, что они еще и поплавили молнию. Потому что она теперь не двигается. Двигается, но она проплавилась. Она проплавилась и вот до сих пор горячая. Прям реально горячая. Представляете? То есть получается тут выходит где-то 100 градусов. С каждой 100 градусов выходит. Не 50, гораздо больше. Температура серьезная. Вот так долго держать не получается. То есть у нас теоретически можем поднять температуру где-то до 25 градусов смело. Возможно, даже больше. Но я чуть позже сделаю замеры. На данный момент мы закрыли дверь от тамбура. Пока дверь в тамбур была открыта, в палатке сохранялась температура примерно 11-10 градусов. Почему? Потому что в тамбуре нету пола, и там просто лежит снег. Ну, мы там готовили, покушали, ну, в принципе, комфортно. 11 градусов, 10 даже, все равно комфортно. То есть мы покушали, все дела сделали, убрали все и закрыли тамбур. Все, мы сейчас находимся в палатке. Палатка вот эта сама по себе, она тоже достаточно большая. Она примерно 3 на 3 и где-то 2 с чем-то вверх. То есть достаточно хорошая. Итак, на данный момент температура в палатке уравновешивалась. Как только закрыли, примерно минут через 30 температура достигла той, которую я установил. А установил температуру, сейчас вам скажу. Я установил 20 градусов. И давайте замерим независимым прибором. И независимый прибор у нас говорит, что 20 градусов. 21. Но она тут пляшет. Видимо, от того, что ты машешь, не машешь, не знаю. В общем, 21 градус. Полностью соответствует тем показаниям, которые показывает внутри. Если его положить на пол, а в нашем случае, даже если на пол мы положим, все равно ничего не изменится. Почему? Потому что я сижу сейчас на полу палатки, и у меня теплый пол. Это очень интересная тема. Я обязательно как-нибудь расскажу. Вот они, патрубки, они прям горячие. И туда подается горячий теплоноситель, и он так вот зигзагом ходит. Прям теплый пол, прям очень комфортно. Все босиком, классно. Теперь про шум. Как только температура достигла 21, ту температуру, которую я выставил на пульту, автономка начинает снижать обороты работы котла. И уходит на такую крейсерскую скорость, я не знаю, как это назвать-то. В общем, снижает обороты, потому что сейчас нагнетать воздух не нужно. И теперь, что касается, какой здесь стоит шум. Обычно человеческий голос достигает 70 дБ. Теперь я замолчу и посмотрим, какой у нас шум. Сорок дБ. Ну и теперь подводим итоги. В принципе, как вы видите, она абсолютно бесшумна. Ну как абсолютно? Относительно бесшумна, но с ней комфортно. Я буквально слышу порыв ветра и всего лишь вот это вот. Ветерок такой, знаете, подувает. И что касается аккумуляторов.
На аккумуляторе за сколько часов? Ну, пока был открыт тамбур, он работал, автономка работала на полную мощность. Это факт. Но все равно было тихо, достаточно тихо. Сейчас время 22:38, то есть я уже готовлюсь ко сну. И в принципе не вижу проблем каких-то, чтобы мы переночевали. Топлива у нас достаточно, я его проверил. Там, если чуть-чуть, там, я не могу так точно сказать, там темно. В любом случае, по ощущениям, как будто, убыло, может быть, грамм 500, может быть, литр. Но, скорее всего, больше убыло. Тем не менее, до утра нам хватит. Дальше, по аккумулятору. По аккумулятору у нас исчезло только 2 деления. 2 деления, наверное, из 10, там очень много делений, 10, я как-нибудь фоточку приложу, вот здесь вот, 10 делений и вот 2 убыло. Аккумулятора нам точно до утра хватит. Скорее всего, даже не до утра. Что касается 5 киловаттной, то, конечно же, 5 киловаттная кушает меньше, в разы меньше. Идеальное место для пульта управления я нашел вот здесь вот. Мне это кажется. Вот здесь он лежит хорошо. То есть он не сильно низко, не сильно высоко. То есть то место, где находится человек. По крайней мере, я сейчас. Дальше. Один из важных показателей — это датчик гигрометр. В этом пульту, кроме термометра, также находится гигрометр. Что это такое? Это замер влажности. Он сейчас показывает 26% влажности из 100 возможных. О чем это нам говорит? Зачастую в палатках от автономных отопителей есть такая проблема, как плохо спится. Вот как раз таки комфортно для человека это примерно 45-55. Это практически идеальные условия для человека. Нос дышит хорошо, губы влажные, кожа тоже увлажненная, то есть она не сохнет, и человек спит хорошо, крепко. Если повышается влажность, то человек чувствует дискомфорт, влага, духота. Если понижается влажность, человек тоже чувствует дискомфорт. В данном случае у нас 26, и на губах я чувствую сухость. Это нехорошо. По крайней мере 26. Обычно в квартире 30-35, вот примерно вот в обычной квартире. И вот сейчас не помешал бы увлажнитель воздуха. Увлажнитель воздуха — это такие есть небольшие колбы, и подается легкий пар. И он уравновешивает вот этот вот баланс. Влага здесь прям нужна, чувствую. Это позволит крепко спать, потому что вот я сейчас чувствую, я буду сопеть ночью, и это некомфортно. Скорее всего, из-за этого я буду просыпаться. То есть, кроме тепла, нам нужно достигнуть еще правильной влажности. И вот смотрите, несмотря на то, что сейчас зима, много снега, казалось бы, много влаги, тем не менее в палатке 26 влажности. И это нехорошо. В следующий раз я с собой притащу какой-то увлажнитель на аккумуляторе. Еще один момент вспомнил. Мы как-то в этой же палатке с другом ночевали, вот сюда вставили прямо посередине печку. Трубу вывели в окно, скупили специальный переходник, его сюда установили, здесь стояла печка, и температура была не так холодно, примерно -5. Сегодня прям намного холоднее. И ночевали. Дело в том, что от печки тоже сухость, то есть достаточно сухой воздух становится. И даже при наличии большого количества щелей все равно эта ситуацию не спасает. То есть увлажнитель в любом случае нужен. Еще один случай был, самый такой ужасный из ночевок с какими-либо обогревателями. Это мы с другом тоже поехали, он опасался за то, что будет слишком холодно, и решил купить электрический ветродуй. Так вот он выглядит. В общем, мы поставили палатку поближе к розетке, у нас был удлинитель, подключили. В итоге ночью я проснулся часа в 3 ночи из-за того, что я просто не мог дышать. У меня полностью внутри высох нос, можете представить? У меня высохли губы, высох нос внутри. И я прям задыхался, я прям чувствовал, что я дышать не могу. Я вышел на улицу, и только на улице все нормализовалось. Вот такая была ситуация. То есть любой обогреватель, они как бы не одинаковые. И у них у всех есть одна проблема, которая заключается в том, что они сушат воздух. Кроме газовых, вот есть газовые отопители, которые наоборот
очень сильно выделяют влагу. Но там есть другая проблема. Они слишком много влаги выделяют, и чувствуется, что очень тепло, но как только ты выходишь, как раз таки человек может сразу замерзнуть. И вот такой вот лайфхак. Я не знаю, насколько он реальный, но когда мы заходим в палатку, растяжку, как сейчас, и сюда можно повесить мокрые вещи. Например, в снегу какие-нибудь, еще что-то, ну, промокшие вещи, да. Развешиваем сюда вещи, чтобы они посушились. И таким образом мы устанавливаем такой вот баланс влаги. И должно быть повысится влага примерно до 35, а это уже достаточно комфортно для того, чтобы просто переночевать. Несмотря на то, что будет, скорее всего, небольшой запах, ключевое будет комфортно выспаться. Пару слов про эти рукава. Здесь у нас коаксиальная система, рукав в рукаве, из большого забирает воздух из палатки, а из малого подает. Они не смешиваются, то есть не нужно думать, что он как-то выходит и сразу засасывает. Вообще не так. Они, во-первых, на большом расстоянии, их можно еще больше, горячий, еще больше оттянуть. То есть если вы прям чувствуете, вот этот рукав маленький, можно еще больше вытянуть, неважно. То есть все это регулируется. Дальше, они направляются, я сейчас уже дотронуться не могу, но они очень горячие. То есть они прям, ну, рука не терпит. Рука я не могу прям, это надо перчатки, есть чтобы их как-то повернуть. Но я их подогнул таким образом, чтобы вот один поток шел сюда, на одежду, а второй поток шел примерно вот сюда вот. И вот так вот они у меня дуют. Один туда, другой сюда. Это здорово, как бы, и у нас палатка полностью обдувается горячим воздухом. Еще одна фишка именно этого обогревателя заключается в том, что внутри стоит два котла по 5 киловатт. И их можно выключать по отдельности. То есть прямо сейчас с пульта я могу отключить либо А, либо Б. Например, вот у меня сейчас два включено, и мне слишком много, и мне не нужно включать, постоянно гонять два котла. И я могу его отключить один, и учитывая, что у меня сейчас температура нагнана хорошо, то будет работать один котел. Соответственно, потребление топлива снизится еще больше. Сейчас стоит автоматический режим, и я уже сказал, что он когда он достигает нужной температуры, которую я установил, он потихонечку снижает обороты. Стихает, и он может снизить настолько, что полностью остановит котел. Потом, когда изменятся условия внутри палатки, он опять запустит сам автоматически и опять создаст ту температуру, которую я установил на этом пульте. Время 10 утра. Мы пережили ночь. Было чуть-чуть страшно, а вдруг не хватит аккумулятора. Дело в том, что даже при условии, что здесь есть розетка, до нее достаточно далеко. А удлинитель, который я с собой взял, он не рассчитан для того, чтобы запитывать что-то тяжелое. Хотя у автономки потребление в пиковой мощности 130 Вт, в принципе, мог выдержать. Но, тем не менее, был такой риск. На улице, чтобы вы понимали, на улице достаточно холодно, минус 17 сейчас показывает. Начинает капать потихоньку, потому что мы вышли утром, тут прям был иней в предбаннике. Чтобы вы понимали, предбанник без дна, то есть это прям я на льду. То есть у нас имитация прям такой, знаете, палатки, где ставят на льду. Вот это прям лед. Там снизу камни, конечно, и даже если вода растает, там будут камни, такой гравий, крупный гравий, такой камни вот такие вот будут. Что-то типа такого вот. Вот, и здесь прямо холодно. Прям холодно. Но примерно на этом уровне уже плюс 11. На этом уровне уже плюс 11. Вот тут уже на уровне головы еще теплее. Дальше. Что подтвердилось? Подтвердилось прежде всего самое главное. То, что я запустил автономку и забыл. Все.
Я, конечно, ходил, смотрел, что там с ней, сколько топлива осталось. Как замерить топливо, я не предусмотрел. Вышло как вышло. Совместить такую поездку зимой и еще и съемки — это очень сложно, поэтому сильно уж меня в комментариях не броните. Тем не менее, я сейчас все покажу. Покажу, какой шум, какая температура, все это с приборами расскажу и покажу. Что подтвердилось? Давайте еще. Когда предбанник открыт, вот сейчас смотрите. Сейчас предбанник открыт. У нас температура средняя где-то плюс 11, плюс, в среднем 11 градусов тепла. Размер палатки это 6 метров, 3 и высота где-то, не соврать, больше 2 метров. Вот 2 метра где-то здесь, 2,300 где-то, 2,300 высота. Палатка очень большая, то есть она рассчитана на человек, наверное, тут разместиться может смело человека 4. Очень свободно причем. Дальше. Ночью, как только мы закрыли предбанник и остались внутри палатки у нас температура поднялась очень быстро до 20 градусов. Использовал я прежде всего как раз таки автоматический режим, то есть климат-контроль. И это главная фишка этого автономки. Климат-контроль, по сути, работает только у оригинальных брендов, как Webasto и у Eberspecher, по-моему, называется. Вот у них работает реально адекватно. Может быть, еще сюда можно российская компания тоже выпускает такие фены. Может быть, у них я ими не пользовался, но люди хвалят. Вот, у китайцев она не работает. По крайней мере, я не знаю таких случаев. Но она там есть функционально. В пульту есть такой настройка автоматическая, поддержание температуры. Если у вас есть такой опыт, добро пожаловать в комментарии, напишите, пробовали вы этот режим, работает или нет. Но я таких случаев не знаю. Следующее. Так вот, мы выставили, точнее я выставил 20 градусов в начале. Она набрала мощность, то есть набрала температуру в 20 градусов и снизила работу. Полностью не остановилась. Почему? Потому что это палатка. Прежде всего это палатка. И ощущение, да, тепло. Реально тепло, хорошо. Но когда я лег спать, нужно вести еще одного героя. Меня сейчас снимает моя жена. Она профессиональный видеограф. И, собственно, кто, если не она? Опять же, спать с кем-то другим в палатке такое себе, а с женой как бы приятнее. Поэтому она долго не соглашалась, но согласилась поехать со мной. Я ей за это очень сильно благодарен, прям от души. Так вот, когда мы легли спать, я лег к стене. При том, что градусник показывает 20 градусов, вот прям от стены чуть-чуть тянет. Да, вроде бы жарко, но прям чувствуется, что все-таки это палатка. Например, если есть зимняя палатка, а есть такие прям зимние палатки, они выглядят такие достаточно толстые, там синтепон какой-то, даже легкий тонкий синтепон, все равно он удерживает лучше тепло. По этой причине, да, автономка быстро нагнетает температуру в 20 градусов, может и больше, может и 35 нагнать. Это уже достаточно жарко. Но суть не меняет. Все равно ощущение такое, знаете, очень странное. Сильно отличается от печки. Так вот, ощущение, что тепло, но вот, вы знаете, вот такой тянущий холод, и это описывает моя жена. Вот я этого чувствовал, скажем так, на догадках. Да, есть такое, что это тянет. Мужики, наверное, я полагаю, чувствуют вообще по-другому это. Потому что вот возьми любого рыбака, они как-то это приезжают вот во всем этим хаосе, как-то живут. И, в принципе, я их полностью разделяю. Это выживальческие эти способности. Но вот женщине это прям, все равно в палатке с даже самой хорошей автономкой все равно вот такое чувствуется, что что-то тянет откуда-то, какой-то холодочек такой вот. Вот такие ощущения очень странные. Если ее сравнивать именно с щепочницей, а у меня есть опыт, именно в этой палатке, буквально пару месяцев назад, тоже зима, тоже холодно было, и мы с щепочницей, там принципиально другие ощущения. Да, абсолютно тихо,
абсолютно полная тишина, там легкое потрескивание дровишек, которые горят. И он отдает инфракрасным теплом полностью, как бы, ну, понимаете, да, что такое инфракрасное тепло? То есть печка, это прежде всего, это инфракрасное тепло. И вот там ощущения принципиально другие. Там как раз-таки отсутствует вот это вот явление, когда как будто бы что-то тянет. Хотя я могу ошибаться, вот если была тогда со мной жена, она бы четко подсветила вот этот момент. Тем не менее, оно отличается. Вот мне сейчас жена подсказывает, что готовилась она к гораздо худшим условиям, запаслась большей одеждой, но говорит, что оказалось все не так страшно, как ожидалось. И это хороший знак, это хороший знак. В целом мы сейчас сидим, мне тепло, куртку я одел, это прям нужно обсудить. Короче, если вот кто ночевал в зимовке в палатке, скажем вот так, да, тот знает, о чем я говорю. Как ни крути, босиком ходить такая себе идея. Второе, в любом случае ты как будто бы одетый, и вот полностью раздеться и ходить там в футболочке не получится. По ряду причин. И только это понимаешь, когда ты вот в реальных условиях оказываешься. Потому что тебе иногда нужно выйти, еще что-то. И зачем молотить автономку на полную мощность, когда можно выставить, например, градусов 18, этого достаточно. Она будет работать в полсилы, и при этом ты можешь выходить, заходить, что-то делать. Как, ну, все равно ты же не пришел, чтобы сидеть в палатке, а чтобы какую-то суету наводить. Следующий момент. Топлива осталось достаточно много. А вот аккумулятор как раз таки слабоват для 10 киловаттной автономки. То есть его на сутки его хватает. То есть мы соберем лагерь, выключу его в последнюю очередь, когда буду уже собирать основную часть. Вот. Но на вторые сутки его точно не хватит. То есть для 10 киловаттной автономки нужен более мощный аккумулятор. Плюс заключается в том, что именно у 10 киловаттной автономки не обязательно запускать два котла. Можно запустить только один котел. И, соответственно, потребление топлива снизится и потребление электричества тоже снизится. Это хороший плюс. Опять же, те клиенты, которые заказывают такие автономки для того, чтобы ее подключить к солнечной системе, а это реально возможно, и это прямо единственное правильно, вот в этом случае она станет реально автономной. Потому что у нас есть компенсация, вот сейчас солнце у нас, да, то есть есть компенсация зарядки аккумулятора, он быстренько ее зарядит, и в принципе еще на сутки мы здесь можем остаться. Вот примерно такие вот выводы. Дальше, что касается домика нашего. Теплые полы — это прям прекрасно, это прям великолепно. Там внутри на расстоянии примерно, в среднем 5 сантиметров, каждые 5 сантиметров проложены шланги. Это твердые шланги достаточно, по ним ходить можно, что-то наступать, даже что-то твердое поставить, не передавит, ничего не произойдет. Это уже проверено. А вот выход, как раз таки силиконовые шланги, они тоже не дубеют, не морозят и не замерзнут, ничего с ними не произойдет. И вот как раз таки пол, теплый пол решает ключевой момент в ощущениях в палатке. То есть вот так вот сидеть, а на матрасе не всегда прикольно сидеть или на каком-то стульчике. Иногда просто охота, да просто ходить даже, просто ходить уже приятно. То есть можно прям снять носки и ходить босиком. И это круто. И это очень круто. Вот прям вот это мне больше всего понравилось. Сказать вам, что я прям готов выезжать каждый раз вот с этой палаткой, с этим, даже вот со всем этим стафом, выезжать куда-то регулярно на какое-то зимнее экстремальные условия, наверное, нет. Почему? Ну, по ряду причин. Потому что в целом я не рыбак и не являюсь охотником. И предпочитаю все-таки, если даже ехать и съездить куда-то, это в основном либо сноуборд, либо что-то такое. Но там мы снимаем пеншн, что-то близко к этому. Вряд ли я в палатке это буду ставить. Опять же, после какой-то прогулки или еще чего-то охота принять душ, как-то как-то привести себя в порядок. Что касается рыбаков, то да, тут все верно. Вот на сутки пришли, этого аккумулятора хватит, тут 100% все будет работать. И ощущение такое, вот он дует, и у него ровный звук. Вот сейчас вы слышите проезжающие машины, а тут недалеко дорога находится. И вот
Эти машины слышно громче, чем автономку. Это главный показатель. Следующее. Сейчас мы выйдем еще по улице, пройдемся с прибором, и я все замерю еще раз. Следующее, что нужно сказать. Выходящий поток. Вот на середине палатки показывает 12, 14. Сейчас автономка работает на середине мощности. Внизу показывает, давайте посмотрим, на пол прям положу. На полу показывает 9. То есть для ног это прям чудесно. Снижается 7. И вот тут самая холодная часть, можно сказать. Но учитывая, что ощущение придает именно теплый пол, потому что я на нем сейчас сижу, все не так страшно. Наверху у нас, конечно же, будут другие показатели. То есть, если полностью поднять, то у нас тут будет, наверное, Ташкент. Не меняется, то есть от середины примерно 15. Вот только что я замерял, вот от колена примерно было 15. И вот полностью доверху у нас 15. 15-16 градусов. Теперь выходящий поток 140 градусов. Я абсолютно верю в эту температуру, потому что я вчера обжегся об молнию. Представляете, рядом лежала сумка, и вот этот поток дул прямо на эту сумку, и вот молнии металлические, они нагрелись. На расстоянии примерно 50 сантиметров, давайте замерим. Вот, на расстоянии 50 сантиметров примерно 63, 58, ну примерно 55 на расстоянии 50 сантиметров. Нужно учитывать, что вот отсюда прям с двери прямо тянет холодный воздух. Ну прям не то, что прям тянет, но я понимаю, что эта циркуляция где-то происходит. То есть отсюда снизу заходит холодный, отсюда выходит горячий. И вот такая вот циркуляция происходит. Вот, ощущения в палатке очень комфортные, то есть прям охота раздеться. Дальше, я вчера имел экспириенс снять полностью, разделся до футболки. В принципе, нормально, в футболке находиться комфортно, при условии, что дверь закрыта. Я в футболке сидел, но опять же, мне когда-то нужно выйти или еще что-то, то есть я же не сижу постоянно в палатке. Но вот эта вот идея одеваться, раздеваться такая себе. Поэтому разумно просто снизить температуру до 18, чтобы не спотеть. И тогда это позволительно, то есть ты уже не каждый раз не переодеваешься, а просто вышел, зашел, и это нормально. Дальше, следующий момент, который нужно отметить. Это минусы автономки, которые я нашел. Что обнаружилось? То, что влажность к утру снизилась до 17%. Вот фотография, я ее зафиксировал, 17%. О чем это говорит? Ну, это говорит о том, что автономка сушит воздух по понятным причинам. Принцип работы такой автономки, он не смешивается, то есть там горячий, такая колба, то есть сам котел, внутри происходит горение, воздух заходит, нагревается, то есть воздух является теплоносителем, заходит, нагревается об этот радиатор, там радиатор такой, и выходит достаточно сухой. То есть в самом начале было 30-35% влажности. Я зафиксировал этот момент. Вот, а когда мы поставили палатку и начали здесь уже как-то обустраивать быт, я заметил, что влажность снижается. И это, в принципе, все печки, автономки, любой отопитель, он будет снижать вот эту влажность. Тут каждый для себя принимает решение, что с этим делать. Но как результат немного некомфортный сон, потому что сухой воздух. Сухой воздух, это говорит о том, что нос будет сопеть. Те, кто храпит или еще что-то. Ну, короче, вы, кто с этим сталкивается, тот прекрасно понимает, о чем я говорю. Вот. И тут, конечно, бы здорово что-то вот облагородить, как-то вот какую-то вот, я уже говорил об этом, повторяюсь просто, какой-то увлажнитель воздуха. Дальше, ночью мы попытались как-то изменить эту, вернее, вечером еще, как только я заснял момент, что вот есть такой лайфхак, попробовали его, он особо не улучшил ситуацию. По факту вещь сама высохла, но влажность как будто бы не изменилась. То есть это оказался миф. То есть есть такая вот идея, что как будто лайфхак такой, не получилось. Он действительно остался сухим. И это пока единственный минус, который я обнаружил. Других минусов нету. Опять же, можно ли это отнести к минусам?
Потому что, ну, практически все отопители, они сушат воздух, так или иначе. Кроме газовых, наверное. Опять же, газовые – это такое сомнительное решение. Ну, каждый выбирает сам для себя, что ему подходит. Так, ну что, наступила пора проверить звук, как вообще работает. У меня в руках прибор, который замеряет шумы. Итак, естественные шумы. Давайте для начала с этого начнем. Я отошел на достаточно большое расстояние от палатки, от автономки, от каких-либо звуков. Единственное, что у меня тут недалеко трасса и слышны машины. И теперь давайте послушаем вообще естественные звуки, сколько это. Проезжающие машины дают примерно 45-50 децибел. Говорящий человек это достигает 70. А вот тишина. 35. Самое тихое это у нас 31 децибел. То есть естественный звук это примерно минимум 31. В среднем 31-35 децибел. А теперь давайте подойдем поближе к автономке. Хруст 45-47. Теперь мы подошли к самой автономке. Давайте послушаем, что у нас выдает. Добавляются машины и мой голос. Но пиковое значение где-то 50 чем-то. $53, 53-55. Теперь это расстояние получается где-то метр от автономки. Теперь самое близко к автономке. 62. 62 около автономки. Теперь зайдем в предбанник. В предбаннике наблюдаем, я нахожусь в предбаннике. До автономки у нас примерно метра 3-4. $39 децибел. Теперь давайте зайдем вовнутрь. Посередине комнаты 44 примерно децибела. Теперь поближе к самой автономке давайте. $52 децибела. Ну вот, собственно, такие показатели у нас по шумам. Она действительно тихая. Отличие от естественных шумов примерно 10, может быть максимум 10 децибел. И когда мы вплотную подходим к автономке, разница 20 децибел от естественных шумов. Голос человека 70 достигает децибел. Вот делайте выводы. На природе ощущается принципиально по-другому, чем в помещении. Вот проезжающие машины звучат громче, чем сама автономка. Плюс вчера мы с женой уже вечером сидели, разговаривали, в какой-то момент просто забыли, что автономка включена. Ровный звук, нету тикания. Это, конечно, радует. Теперь давайте ответим на комментарии. Самые популярные комментарии я выписал и хочу на них ответить. Первый комментарий. Почему в странах СНГ все чайники, тефали, автономки, вибасты и еще автобусы называются икарусом? Вот, тут прям ряд таких вот комментариев, которые они сходятся в одном мнении. Почему я как бы назвал эту автономку вибастой? Почему? Вот такой вопрос. Следующий комментарий. Вибаста это бренд, производитель, а это автономный отопитель. Почему же я ее назвал
Webasto. Ну просто это очень удобное слово, которое стало уже нарицательным. И большое количество комментариев в поддержку того, что все поняли, о чем речь. Не нужно приписывать все автономки к Webasto. Просто все понимают, что это всего лишь уже стало нарицательным. То есть есть большое количество автономных отопителей, и их нужно как-то сепарировать или как-то для каждого дать свое название. И, естественно, я назвал ее Webasto. Правда, там была на той автономке, на одной из автономок, было написано Webasto. И вообще я с самого начала подумал, что это просто какая-то немецкая, что-то совместный какой-то проект. Уже потом выяснилось, что да, это так оно и есть, это совместный проект. С этого все началось. Первая автономка была собрана, где внутри купили фен и алгоритм запуска именно от Webasto. Это самая первая разработка. Сейчас это все переделалось, и фен полностью переработали, переосмыслили и написали новый софт. Как раз таки про что в самом внутри фена вот изменилось. Это, например, свеча накала и запуск котла, и остановка котла. Была куплена у японской компании. Детали не знаю, просто вам передаю слова, как мне говорил производитель. То есть я спрашиваю, что изменили, что... Ну, то есть все те же вопросы, что и пишут мне в комментариях, что якобы это давно известная автономка, обычная китайская, за $50, просто какой-то корпус запихали, ну об этом мы поговорим позже. Так вот, про название Webasto. И вот тут как раз таки много ребят, которые написали в поддержку, что да, все же, что ты душнишь, типа, всем понятно. Так вот, давайте вот разберемся по этой терминологии. Я, например, знаю еще два языка, это корейский и английский. И в любом случае я замечаю, что определенные слова очень удобны. Например, мы здесь в Корее среди иностранцев очень часто между собой используем корейские слова. Не потому, что это какой-то выпендреж или еще-то, а потому, что удобное слово. В русском языке достаточно... То есть я могу использовать русское слово, да, например, корпоративное жилье, но есть слово корейское, очень удобное, кисукса. И все, мы ее используем, это слово кисукса. Всем понятно, что это имеется в виду корпоративное жилье. Два слова: корпоративное жилье, упрощение кисукса. Где это слово используется? Только на территории Кореи. Следующее. В Южной Корее я обнаружил, что наша буржуйка, щепочница, здесь называется ПЧК. ПЧК – это русское слово. У корейцев нету отдельного слова для маленьких переносных печек. Печек, я сказал. Поэтому они заимствовали русское слово печка. Только пишется не печка, а ПЧК. Все, любому корейцу, скажем, ну не любому, конечно, кто с печками сталкивался, то есть они называют ее ПЧК. Вот опять же, вот это вот заимствование. Передает ли смысл печка ту самую идею буржуйки мобильной маленькой? Конечно же нет. У нее есть свое название, это щепочница. И нам это понятно, мы можем долго спорить, но язык живой, и он начинает прогинаться, как бы меняться. И вот главный пример, который я хочу продемонстрировать, это вот эта штука. Правильное ее название — это вакуумная термоизоляционная емкость. Я русский, и я говорю русские слова, но вы говорите эти три слова достаточно сложно. Но никто из русских этот термос так не называет. Его называют просто термос. Хотя это компания Жируша. Это один из лучших в мире термосов, который зарекомендовал себя с самой лучшей стороны. Это не реклама, я просто вам рассказываю на примере вот этой игры слов. Он противоударный, почти сутки держит тепло и так далее. А теперь внимание. Термос, вот эта штука, на ней красноречиво так и написано. Термос. И как так получилось, что в русском языке термос закрепился как название вот этих термоизоляционных емкостей? Кстати, среди профессионалов вот эти все термосы называются сосуд Дюара.
Но этот термин используют только профессионалы. В них хранят азот, в них хранят какие-то горячие напитки, не напитки, а какие-то жидкости, либо очень холодные напитки. Это все может, вот эта термоизоляционная емкость. И среди профессионалов ее называют сосуд Дюара. Но ни тот, ни второй термин никто не использует. А закрепилась как раз-таки термос. А термос — это бренд. История, конечно, известная. То ли первый кто-то завез термос и закрепилась, то ли просто потом люди просто по наитию начали называть, что все термосы — это вот все термосы. Это та же самая, что проджип, перфоратор, дюпель, унитаз. Кстати, унитаз — это вообще-то раковина. Вот унитаз, который в туалете стоит, это вообще называется раковина. Просто какая-то европейская, то ли итальянская, то ли испанская компания когда-то завезла, то ли массово, то ли первая. Не знаю историю, но примерно слышал, как это происходило. И закрепилось это слово унитаз. И теперь мы все называем унитазы, вот эти вот раковины, унитазом. Но это был когда-то бренд. Наверное, это существует до сих пор. И вот если сейчас кто-то решит купить термос и напишет зачем-то такое, как термоизоляционная емкость, то выйдут как раз таки большие вот эти вот колбы для азота, например. Но не выйдет термос, хотя может быть и в каком-то в меньшем процентном соотношении выйдет и термос. Но если вы вобьете термос, выйдет как раз таки все термосы, все виды термосов. Если вы вобьете Вибаста, и тоже выйдут все Вибаста, а не только конкретно название Вибасты. Нравится ли мне это слово? Ну, не очень. Но пока другого слова нету. Можно придумать какое-то новое. Например, теплогенератор. Можно придумать слово, которое уже существует, или закрепить. Автономка. Но также есть автономки на элементах пельтье. Такой генератор, который вырабатывает электричество на разнице температур. С одной стороны горячо, с другой стороны холодно. И он вырабатывает какой-то небольшой ток. Вот как их отделить друг от друга, непонятно. Вот как раз таки Вибаста, по крайней мере, отделяет вот элементы пельтье, например, и Корнер выпускает такие автономки, от обычной автономки, которая без какого-то дополнительного генератора. То есть вопросов, конечно же, много. Что с этим делать? Не знаю. Можно долго душнить, но по факту имеем то, что имеем. Так, следующий комментарий. Автор видео, наверное, не знает, что расход этого девайса напрямую зависит от помещения, которое он отапливает. И у некоторых он составляет 20 литров в сутки. Ну, скорее всего, не 20 литров, а все 25 литров, потому что на максимальных оборотах 10-киловаттная автономка жрет 1,1 литр в час. Это факт. Это факт, заявленный у производителя. Но вот в подобных комментариях с расчетами, с предположениями, они рушатся об действительность. То есть, наверное, в каких-то других условиях, с какими-то другими автономками, наверное, это справедливо. И действительно можно предположить какой-то худший расклад, сколько нужно заготовить топлива. Конкретно про эту автономку нужно ввести пару вводных данных. Вот все эти расчеты, которые писали в комментариях, они справедливы, когда мы говорим в каких-то одинаковых условиях. Некие такой, знаете, вот условия в вакууме, да, вот нет других внешних данных. А по факту у нас есть день-ночь. Вот сейчас у нас примерно температура снизилась до минус 10. Вот сейчас где-то на улице минус 10. И, соответственно, здесь температура тоже повышается. Вот этот баланс происходит. Сейчас растет температура ближе к 17. Хотя я сейчас ее поставил на мануал и снизил на средние обороты. Но я заметил, что температура повышается. Дальше. Ночью температура опускается. Дальше. Какая палатка? Это будет однослойная летняя палатка или хорошая утепленная палатка? Тоже влияет. Следующее. А возможно, это какое-то помещение типа каменного дома или деревянного дома. Какой-то вот сруб, времянка или что-то такое. Все будет работать принципиально по-другому. Конкретно эта автономка. У нее реально рабочий климат-контроль. Если вы посмотрите, то вы видите две настройки. Первая — это мануальное управление, где мы просто добавляем и уменьшаем мощность вне зависимости от температуры. А с этой стороны у нас еще одно управление. Это как раз таки управление климат-контролем. О чем это говорит? О том, что она подстраивается под условия, точнее нет, под те данные, которые я выставил на этом пульту. И
в нашем случае, даже в нашем случае, это не идеальная зимняя палатка, но тем не менее палатка достаточно неплохая. У нее достаточно большая квадратура. И когда мы закрыли, отделили жилой блок от предбанника, то я заметил, что автономка начала снижать обороты. Снизила она настолько тихо, что ее было практически не слышно. Я даже выходил, проверял, может топливо кончилось, может еще что-то. Нет, все в порядке, все работает, просто обороты снизила и практически ее не было слышно. И вот в этом случае, вот во все ваши расчеты, которые там ребята написали, в принципе, не дураки, все понимают, как это считать. Это очень радует в целом. Но нужно давать обязательно вот эти вот данные. Какая палатка, какие условия. Это Якутия минус 64, или это может быть другой какой-то регион, где вот как в Корее минус 18 максимум, какая палатка, все это играет в сторону того, что как это все будет работать. С зимней палаткой она будет, скорее всего, снижать работу котла до полной остановки. И когда внешние данные изменятся, она сама запустится и будет поддерживать заданную температуру. Вот такой вот ответ. Следующий комментарий. А каким образом она работает в помещении, если с выхлопной трубы не идет даже дым? А если бы она и работала, то помещение все бы уже давно в помещении все уже давно бы угорели. Вот такой вот комментарий это человек написал, который не понимает, что это такое, как она работает и куда девается вот этот вот отработанный газ, угарный газ. Отвечаю. Угарный газ выводится по выхлопной трубе. Вот сейчас вы видите эту картинку, куда девается. И в зависимости от внешней температуры мы этот дым либо не видим совершенно, потому что он чистый, прозрачный, либо идет просто вот этот вот конденсат, такое белое прозрачное облако. Оно не воняет, ничего. То есть, в принципе, не то, что им прям можно дышать, но дизель, в принципе, отличается по угарному газу от того же бензина или газа. То есть, дизелем отравиться вот прям быстро невозможно, в отличие от бензина. Просто по свойствам дизельного топлива. Можно ли отравиться? Конечно, можно. То есть премию Дарвина никто не отменял, и такие случаи существуют. Они все гуглятся, где угорели в дизельном автомобиле. Тем не менее, дым есть, он выводится отдельно, в палатке циркулирует только чистый воздух. Следующий комментарий. Топливо специальное нужно или простая солярка подходит? Человек, который тоже, видимо, не сталкивался с этими автономками, быстренько рассказываю. Я, как человек, который пользуется китайскими автономками, у меня их было много, там принцип камеры сгорания очень простой. Капает какое-то топливо, которое горит. Там есть свеча нагала, есть сеточка, и все, что капает, оно все загорается. Оно загорается, в принципе, рассчитано на дизельное топливо. Может ли она гореть от другого топлива? Конечно, может, но лучше, конечно, придерживаться к свойствам все-таки солярки. Можно туда подмешивать керосин немного. Производитель заявляет примерно 30% керосина. Можно подмешивать туда бензин. В минус 40 на китайской автономке я подмешивал 50% бензина, потому что холодно. Холодно, и солярка все-таки... Солярку мы для автономки мы покупаем самую обычную, самую дешевую, возможно, даже летнюю. И у нее есть такое свойство, как парафиниться. Она как бы в осадок уходит. И это, не очень хорошо для фильтров, которые находятся внутри автономки. И да, подмешивать какое-то другое топливо, тот же бензин, вполне можно. Можно ли запитать ее чисто бензином? Плохая идея. Почему? Потому что текучесть, свойства бензина отличается от солярки. Насос, все, что там с принципом запуска, все заточено под свойства именно солярки. Нужно к этому всегда стремиться. Есть такой опыт, кто-то приводил, который заправил автономку на чистом бензине, и она работает. Она действительно будет работать. Чем это чревато? Как описывается в тестах, что она может сдетонировать, она может уйти в ошибку. То есть идея заключается в том, что вы выехали в зимник, и ночью у вас что-то автономка остановилась.
Любой может представить, что вот как-то возиться, что-то решать в мороз, холодно, руки замерзли, никто этим заниматься не будет, это просто нереально. Даже если будет под страхом смерти, все равно, скорее всего, вы прыгнете в машину и покинете лагерь, потому что подойдет такой критический момент. Поэтому лучше придерживаться в сторону все-таки солярки и подмешивания легкого топлива в зависимости от ваших температурных рамок. Следующий ряд комментариев я выписал, это $1000. Девайс, конечно, классный, но подожду, пока в цене будет на 1 нолик меньше. Еще похожий комментарий. Это не хит, а грабеж. Честно скажу, за эти бабки оно не стоит того. Можно собрать за эти бабки круче. Блин, да, конечно, можно. Кто вам мешает? Возьмите, попробуйте, соберите. И, скорее всего, это реально. Следующий похожий комментарий. Если там начинка китайская, то корпус можно сразу сдавать в металлолом. Ну, сейчас я попробую сформулировать. Так, ответ такой вот, знаете. Следующий комментарий. Была цена $100, накрутили красоты, подняли $1000, бизнес. Что скажешь? Чем отличается от китайской за $80? Вот это, собственно, ключевой вопрос, на который охота ответить. Ребят, что тут сказать? Вот если разобрать эту автономку на детали, на составляющие, попробовать разобраться, что ж тут уникального, то в итоге ничего уникального там не найдете. Топливный шланг с обратными клапанами уже существует, по-моему, используется где-то в моторных лодках или где-то что-то такое, короче. Дальше, сам принцип фена этого тоже существует. Большое количество компаний производит начинку, комплектующую, у кого-то лучше, у кого-то хуже. Следующее, корпус алюминиевый, анодированный, да какой угодно, это тоже, в принципе, не проблема. Каждый может действительно даже в гараже сколотить из какой-то там, даже из дерева, и все равно будет работать. Можно долго рассуждать о том, почему она стоит $1000, а не $80. Если вы чувствуете в себе какой-то потенциал создать такую автономку, все известно, берете и делаете, никто вам не запрещает. И будет интересно, какую цену вы назначите. И теперь главный вопрос, чем она отличается от автономки за $80? Всем. Абсолютно всем. Шланги не то, что не потому, что они брендированы, на каждом написаны детальки, написано Steampod, а потому что это подобрано, тщательно подобраны материалы, тщательно подобраны металлические детали, коннекторы, все это тестится, все это проверяется, сопромат, все это важно, разница температур, как она себя поведет в той или иной ситуации. Дальше, внутри фен собирался по частям от каждого лучшего производителя со всего мира, взяли все самое лучшее, включая корпус, и собрали вот новый фен. Вот так вот, если вы его поставите, два китайские и от Steampod, наверное, вы не найдете отличия, потому что, скорее всего, внешне это будет очень похожие два фена. Дальше корпус, провода, аккумулятор. И вроде бы все как будто бы известно, все понятно, но вот цена в $1000. Самая дорогая часть, которая в этой автономке есть, это все-таки программное обеспечение. Новый пульт. У пульта есть тоже свое программное обеспечение. То есть какие-то нужно было разработать заново, какие-то нужно было купить. Вот запуск и остановка котла вместе со свечой накала было куплено у японской компании. Остальное было заново разработано. Пультов таких нет у других автономок, потому что алгоритм новый. Два управления в автоматическом режиме и в мануальном. Это все заново было придумано. Прокачка насоса, то есть первый запуск. Дальше просто как дует как фен, без подогрева, тоже вот добавлено. Дальше были еще добавлены дополнительные кнопки управления и как алгоритм работы. Все это, вот в принципе, это самая дорогая часть, вот этот программный софт. Следующая охота сказать, что половина деталей закупаются от других компаний, в частности, вот Япония производит ту же свечу накала. То есть вот много разных нюансов, из чего она состоит. Это же не цельный алгоритм, даже сумка, вот все, что мы там находим в этом комплекте, это все не просто так. Даже та канистра, это канистра производится для какой-то американской компании в Китае. Но вот купили, потому что она оказалась очень износостойкая, такая, знаете, неубиваемая канистра, которая позволит использовать ее в экстремальных условиях. Что подразумевается под этими экстремальными условиями?
Любой выезд на природу, особенно в зимних условиях, когда человек замерзает, у него отключается ощущение, что нужно что-то уберечь. И вот тут начинается вот этот вот хаос, когда уже ты не разбираешься, как она правильно отключается, как подключается. Ты уже просто замерзаешь и просто уже хаотично что-то тыкаешь. Вот в этом алгоритме буквально одним нажатием запуск автономки уже заложен смысл. Дальше. Как бросил, поставил, то есть все это говорит о том, что вот все, что в этой автономке есть, в том числе и аккумулятор, он неубиваемый. Бросил, закинул, вот это вот такой хаос всегда, это как раз таки заложен вот это вот ценник, потому что вот эти материалы, которые используются, они как раз таки очень крепкие. Следующий комментарий, который по смыслу повторялся много раз, вот сохранил один из них, звучит так. Китай давно раком всех поставил. Есть Webasto полностью вне зависимости от электричества. Наоборот, электричество вырабатывает сама, имеется в виду. Хватает на освещение и зарядку сотового телефона. Ценник интереснее, Китай впереди планеты всей. Вот давайте об этом разберемся получше. Смотрите, я пробовал найти, кто произвел eCorner на элементах Peltier. Эта автономка действительно интересна, она действительно автономная. И вот по отдельности сам Peltier, это 100 лет назад, еще во Второй мировой войны, были построены связь на элементах Peltier, когда к печке приклеили, он вырабатывал электричество, и телефония работала, где-то там еще, это с 1940-е годы, где-то там вот это было, первый раз эти элементы использовали. То есть сам элемент известен давно. Внутри автономки тоже ничего нового нет, это все давно старое, причем тех же готов, разработка. Вопрос вот к чему. Причем здесь Китай? Причем здесь Китай? У меня такой вопрос. Попробуйте прогуглите, кто произвел eCorner. Китай просто производство. То, что она пришла из Китая, это та же самая история, как называть все автономки Webasto. Ровно та же самая. Не китайцы. Китайцы ничего нового не придумали. Они действительно скупают, а иногда просто крадут чужие изобретения. eCorner, вот эта автономка на Peltier, скорее всего, была создана каким-нибудь энтузиастом. Каким, я не знаю, но возможно этот ролик увидит этот энтузиаст или кто-то с ним связанный и напишет, кто конкретно ее изобрел. Но у официальном сайте eCorner не сказано, кто изобрел, когда, как это происходило. Нету истории, она вот хоп, появилась и все. Наша разработка и все этим сказано. И вот тут как раз таки больше похоже на то, что эту идею просто украли. Просто украли и начали производить. И многие, кто смотрит этот ролик, скорее всего, помнят такой журнал «Наука и техника», по-моему, из Советского Союза. И там было большое количество разных чертежей, разработок. Так вот, японцы, китайцы, немцы, все, кому не лет, скупали эти журналы и у себя начинали производить то, что было описано в этом журнале. А если идея оказывалась очень хорошей, то ее патентовали другие люди. Разработчики были в России. И это я знаю только по России, Украине, Казахстану, ну, на постсоветском пространстве. Сколько таких изобретений были созданы по миру, одному Богу известно. Вот конкретно этот пример говорит о том, что не китайцы это производят, это просто там налажено производство. Это не китайцы придумали. Вот к чему мой посыл. И даже когда патентуют какую-то разработку, запросто другая крупная компания может это украсть. Одна из самых больших скандалов — это компания UGI, австралийская компания, которая из овчины делает обувь, такие UGI, такие, знаете, приятные, мягкие тапочки, которые зимой, они выглядят как тапочки, но в них зимой на улице прям можно ходить, потому что в них тепло. Вот, достаточно дорого. И что мы видим? Она полностью, все патенты у них присутствуют. Но китайцы взяли и выпустили под таким же названием такой же продукт и выпускают чуть дешевле и продают теперь по всему миру. Австралийская компания UGI судится долго с ними, многие годы, но ничего сделать не может, потому что это крупная корпорация. Причем
вы скажете, что, вернее, я вначале подумал, что это китайцы. Когда начал копать глубже, точнее не я, моя жена, ей стало интересно, как отличить оригинальную, выяснилось, что это американская крупная компания, которая взяла эту идею, наладила производство в Китае и выпускается под китайцев. Проследить по цепочке, в принципе, можно, много статей об этом скандале описано, но тем не менее, юридически докопаться практически невозможно, что вроде бы те на этих кидают, и кто конечный там бенефициар или заказчик или производитель, непонятно. А австралийские компании, они вот сидят в Австралии, делают вот эти тапочки. И опять же, вот отвечая на вопросы, казалось бы, Австралия, там экватор, там жара, почему здесь уги, вот эти вот теплые тапочки, это, ну, смешно, да? То есть, почему в России они не появились? Вопрос хороший. Опять же, вот, возвращаясь к нашей автономке, в России действительно должна была появиться вот эта автономка, и там она есть. Производится, я забыл, как эта компания называется, но она российская, это такая автономка есть, тоже из разряда «сделай сам», как у Вибасты. Но почему-то в Южной Корее появилось вот такое вот изобретение, не побоюсь этого слова, автономки, которая, в принципе, здесь особо-то и не нужна. Я не могу сказать, что вот сейчас вот зимний лагерь, я приехал, и здесь куча народу, которые желают зимой переночевать в палатке. Это очень такое редкое явление. И зимние рыбалки здесь другие, здесь все-таки сразу же теплые домики. А в России она нужна. Ну вот такой вот парадокс мы наблюдаем. И четкого ответа у меня нету, ну ответил как сможу, что вот, ну, есть вот такие вот парадоксы необъяснимые. Следующий комментарий. Применение в туризме рассмешнило меня. Полностью с вами согласен. Автономка действительно не маленькая. Даже если взять 5-киловаттную версию, сказать, что с ней куда-то кто-то попрется куда-то в горы, пешком тащить ее, волочить, конечно, это глупо. Это, собственно, и не имеется в виду. Нигде не сказано, что эта автономка создана для походов на Эверест. Никто об этом не говорил. Это всегда автотуризм. Это кемпинги на автомобиле с прицепом, возможно, с дачей, что-то очень такое близко к экспедиционному. И это тоже туризм. Не нужно говорить, что это вот если пешком, то это туризм, а если на автомобиле, то это уже не туризм. Нет, это тоже туризм. И у нее есть своя спецификация, те, для кого такая автономка востребована. Об этом в конце ролика я подробно расскажу. За 1000 баксов куплю дрова и печь твердотопливную. Ну, каждому свое. Никто не говорит, что это панацея или лучшее решение. Но не существует идеального решения. Просто как явление. Вот все, что я знаю, не встречал идеального решения. Всегда это компромисс. Мы выигрываем в чем-то одном, проигрываем в чем-то другом. Та же печь. Какую бы вы печь ни выбрали, к ней нужны дрова. Вот дрова, вы как вы их тащите? Вы с собой привозите? Или вы потом дрова рубите? Вот что это такое? Дальше. Какую печь вы способны с собой привезти? Вот та печь, которая горит по несколько часов, это все равно большая печь. Да, существуют печки, которые все-таки вытягивают горение на дровах, на пелетах, по-моему, они называются, или даже на угле есть такие маленькие печки. Но все равно это компромисс. В любом случае она горит, ну, максимум 4 часа, а потом нужно просыпаться и что-то еще там, какие-то манипуляции делать. Опять же, вот этот момент тащить, раскладывать печку. Кто-нибудь собирал в палатке печку? Я собирал. Это вообще не самое приятное. А потом ее нужно как-то разобрать. Оттуда нужно вытряхнуть весь вот этот вот пыль, вот этот вот шлак. Короче, приятного очень мало. И самое главное, что охота сказать, у меня недавно, месяц назад, я ездил в этой палатке с печкой, и у нас дрова кончились. Мы рассчитывали, расчет был на горение дров примерно 3 часа, а по факту выяснилось, что дрова сгорают за час. За час сгорают дрова. Я знал, что щепочницы мало горят, то есть быстро погорают. Но вот я предполагал на 3, у меня были какие-то расчеты, я такой весь умник. По факту оказалось час. Все, что мы с собой привезли,
сгорело за 1/3 времени. 2/3 времени у нас ничего не было. Благо мы с собой взяли хорошие спальники и приняли решение, что вначале мы пытались как-то колоть дрова, что-то там искать дрова. Но ночью мы искали эти дрова, что-то пытались как-то решить вопрос. Потом принято было решение, просто ложимся спать, то есть последнюю топку закидываем, в тепле залазим в спальник и до утра. Все. А утром будем решать вопрос. В итоге, в принципе, переночевали, вопрос был решен, но вот момент вылазить из спальника, а палатка полностью остыла до -5, это было очень холодно. И вот в морозе, в холоде мы там начали что-то там суетиться, искать дрова, разжигать. То есть вот такая вот история. Нету идеального решения. Всегда есть этот компромисс. Вы выбираете между одним и вторым. И последний комментарий на сегодня — это разобрать бы и посмотреть внутрянку было бы интересно. Полностью с вами согласен. Скорее всего, будет отдельный ролик, где я разберу эту автономку и посмотрим, почему же она тихая, в чем идея, в чем инновация, в чем конкретно изюминка, и за что платят $1000. Вот об этом как-нибудь расскажу в другом ролике. Давайте теперь воспроизведем ситуацию, когда нам нужно поменять топливный бак. Но для начала я отвечу, почему топливного бака нету внутри, почему его сделали снаружи. Идея очень проста. Оборудование рассчитано на долгую работу. Практически ей можно пользоваться, вот так вот собрать в каком-то месте временное утепление, и нет ничего более постоянного, чем временно. И эта автономка может работать месяцами, а то и годами, по сути. Главное, мы меняем топливные баки. В данном случае у меня подключена 20-литровая канистра. Этой канистры хватает теоретически для автономки на 3 дня. Почему теоретически? Потому что условия меняются. Внешние условия, внутренние. Плюс поднимая, опуская обороты. И вот так вот просчитать, сколько конкретно нужно топлива, можно только по максимуму. То есть берем максимальный расход и подсчитываем, сколько конкретно для этой автономки нужно топлива. Можно подсчитать. Дальше. В моем случае я приехал на одни сутки, чтобы сделать более серьезные замеры. Итак, и по этой причине внешний топливный бак находится снаружи. И идея вот какова. У нас может быть 2 топливных бака, и когда мы видим, что нам нужно поменять, мы по сути перетыкаем штекер, и все дальше работает. Можно ее отключить, остановить котел и переткнуть, но по факту вот как это выглядит. Мы по сути ее здесь отключаем, ко второй подключаем, все. И это главная идея, которая здесь преследуется. Вам не нужно переливать, открывать, заливать, вот что-то. Ничего этого не нужно. У нас есть вторая канистра, она подключается очень быстро. И таким образом мы сейчас можем поменять еще один топливный бак. Ставим, просто меняем. И это занимает реально секунды. Это никакая реклама, это просто фактические данные, которые я вам сейчас рассказываю. И меня самого это реально, возбуждает, потому что, гениальная идея по факту. Гениально. И вот у меня есть автономка, в которой есть топливный бак. И чтобы он работал без остановки, нужно примерно каждых 4-5 часов доливать. И это происходит так. Ты открываешь канистру, что-то туда заливаешь, она обязательно прольется неизбежно. Это все вот так вот растекается, и появляются еще дополнительные запахи. В данном случае ничего этого делать не нужно. Вот такая вот история. Теперь про потребление пару слов скажу. Дело в том, что я не проследил этот момент и четко не могу сказать, сколько у нас было бака. Примерно вот так вот. Тут сейчас у нас солнце и не видно, сколько осталось. По ощущениям где-то вот столько. То есть примерно литров 10 мы сожрали, скорее всего даже больше. Насколько важна эта информация, мне сложно сказать. Как подсчитать, сколько нужно топлива? Берем по максимуму. То есть, если мы едем на сутки, значит, она максимум сожрет 25 литров, значит, берем 25-литровую или 2 по 10, как-то так вот. Канистры, тогда нам точно хватит. В реале она съест меньше, потому что есть дополнительные вводные данные. День, ночь, какая палатка, какие потери тепла, все это учитывается. Но ключевое заключается
заключается в том, что вы подключили и забыли. Больше к этому вопросу не возвращайтесь. Ни дрова, ни какие-то замены, ничего здесь больше не нужно делать. Подключили один раз и забыли. Вот главная инновация, по сути, этой автономки. Других инноваций нету. С шумом можно жить. С недостаточным тепла можно жить. Я уже объяснил, почему. И рыбаки знают, что вот это раскочегаривать до 35 это лишнее. Хватает, в принципе, 15-16 градусов. В принципе, даже 11 хватает градусов. Это нормально. Главная идея заключается, чтобы вот так вот на морозе не сидеть, что-то тут тыкать. Ты должен приехал за город не для того, чтобы заниматься автономкой, а для какого-то конкретного дела. То есть я приехал рыбачить, я приехал на охоту или я приехал поработать. И вот тут мы подходим к вопросу, какое предназначение у этой автономки. Так, теперь давайте поговорим о том, кому подойдет такой автономный отопитель. И в первую очередь просятся какие-то специальности, которые работают на севере, и которым нужно в том месте, где они собираются работать, где не отапливается помещение, быстро организовать какой-то обогрев. Вот как раз таки эта автономка туда четко вписывается. Вот любая северная профессия, электрики, где вот на морозе нужно что-то делать. Например, у этих электриков существуют маленькие палатки, они обогревают, то есть быстренько соорудили, где вот контактная группа есть, и там нужно на морозе что-то ковыряться. И вот эту автономку поставили, подключается очень быстро, у них есть свое собственное электричество. В принципе, любой аккумулятор с разъемом XT подойдет. XT90. Вот, подключили, и в тепле руками работает человек. Вот где нужны такие вот запросы, где нужно временно отопить какое-то помещение. Вот как раз таки специальности, где корпорации закупают подобные автономки, они как раз таки просятся в первую очередь, потому что ценник, ну не маленький. Начнем с этого. $1350 это розничная цена на территории Кореи. Скорее всего, пока эта автономка дойдет до конечного пользователя где-нибудь в Казахстане и в России, цена увеличится для конкретного каждого человека. Почему? Потому что есть растаможка, есть доставка. Все это суммируется и добавляется к сумме. Примерно на данный момент цена примерно 200 с чем-то долларов до России. И еще есть растаможка. Мы еще ни одной не экспортировали, потому что нигде на территории других стран эта автономка не продается. Это буквально автономку получили первые, это блогеры, какие-то крупные компании, которые обязались снять какой-то обзор, как-то подсветить лучшие стороны этой автономки, ну и дать реальный фидбэк по использованию. Вот только вот эти крупные компании получили эту автономку. Сколько их? Ну, на самом деле в России, по-моему, ни одной нету. В Казахстане точно ни одной нету. Есть одна в Канаде, одна в США, кажется, и все на этом. Слышал, что кто-то говорит, что в Россию уже одну привез, но это пока голословное заявление, я таких случаев не знаю. Возможно, так оно и есть. Почему и допускаю? Потому что эту автономку продают примерно месяцев, наверное, 6 от силы. Вот от силы где-то 6 месяцев. Вот в 2025 году ее разработали. И вот конечный финальный экспонат уже начался продавать. И это всегда штучные продажи. То есть нету даже потокового конвейера, нету ни логистики, ничего нету. И это осложняет просто покупку даже этой автономки. То есть это всегда предзаказ. Предзаказ, человек полностью оплачивает и потом ждет, когда ему отправят эту автономку. Вот так это выглядит на данный момент. Следующее, кому подходит такая автономка, это охотники, рыбаки. Это непереоценимая вещь по ряду причин. Вы должны приехать и как можно быстрее оборудовать лагерь и заняться главной целью, зачем вы сюда приехать. Рыбаки должны рыбачить, охотники должны где-то бродить по лесу. Вот они должны вернуться в теплый, отапливаемый свой лагерь. Можно ли ее оставить на долгое время? Хороший вопрос.
Теоретически да. То есть на данный момент как минимум на сутки автономку оставить можно. При условии, что у нас есть АКБ, который показывает, что у нас полный заряд. И мы сейчас собираемся, ну, допустим, охотники, пойти куда-то в лес. Все, она подходит, вы четко оцениваете ситуацию. Пошли, вы четко знаете, когда нужно вернуться. Возвращайтесь, и у вас полностью отапливаемый лагерь. Вот прям вот в таком раскладе это тоже делать не обязательно, потому что ее стоит включить, включается она очень быстро и обогревает внутреннее пространство, очень быстро прям нагнетает, ну вам не соврать, ну минут за 30, примерно за 30 минут максимум нагнетает воздух. Если это будет какая-то бытовка, то есть не палатка однослойная, а какое-то серьезное, какое-то временное жилье, то, естественно, она это сделает гораздо быстрее. Почему? Потому что нету потерь тепла. Ну а к рыбакам вообще вопросов нету, потому что они, собственно, и находятся в этой палатке. У них все под контролем, они этим не занимаются, но четко слышат, что происходит. По крайней мере, должны слышать, не сильно увлекаться рыбалкой, потому что рыбаки, да, это такая увлеченная профессия, ушел и забыл, что там происходит. И вот тут она четко вписывается, то есть ты включил и забыл про нее. Все, только когда собираешь лагерь, вспомнил, что нужно ее отключить. Вот такая вот история. Также в комментариях спрашивали, подойдет ли она к какому-нибудь основательному сооружению типа загородный дом, гараж и даже вилла. Где-то с Европы, с Италии или с Германии кто-то написал, вот холодно зимой, хотели бы какое-то временное отопление. Теоретически да. По крайней мере, в гараж 100% подойдет, потому что 10 киловатт это в хорошо утепленном помещении, то есть основательное, со стенами, то есть это способность 100 квадратных метров, вдумайтесь, 100 квадратных метров. Естественно, это на максималках, ну и тут начинаем считать, чем меньше гараж, а гаражи обычно, ну возьмем такой средний хороший гараж, это 5 на 5 метров, да, хороший, вот у меня такой гараж, у меня стоит 5 киловаттная, ее не хватает. Потому что по ощущениям там выдает где-то киловатта 4. А вот этот 10-киловаттный, у которого максимальное КПД, потому что вот это коаксиальная система забора воздуха плюс отсутствие потери тепла, то есть она реально справится с моим гаражом легко. И скорее всего я так и сделаю, я куплю эту автономку и установлю себя вместо той китайской, потому что работает она тише в разы. В-третьих, я ее включил и забыл. Она примерно за 30 минут отопит мой гараж, и я занимаюсь тем, ради чего я пришел в этот гараж. С китайской же была проблема, заключалась в том, что первое, это дико раздражающее цоканье. Очень раздражает, но ничего с этим не делаю. Я как будто бы и не знал, что есть какие-то другие решения, и жил с этим. Второе, когда ты ее включаешь на полную мощность, она работает как истребитель. Вот эта вот тяга, которая там создается, вот этот свист такой, ну, она реально очень громкая. Жил я с этим? Да нормально жил, в принципе, с этим можно смириться, особенно если ценник устраивает, то почему бы нет. Следующее, это использование таких автономных отопителей для дома. В принципе, можно рассмотреть такой вариант, но я лично считаю, что все-таки есть более дешевые решения. Даже допустим, что это решение будет стоить столько же. Дело в том, что принцип работы все-таки это мобильная система обогрева пространства, но никак не стационарно. Справится ли она? Да, справится. Стоит ли ее покупать ради этого? Скорее всего, нет. По ряду причин. Какие это причины? Нужно, как и любой другой отопительный прибор, нужно следить, чтобы электричество постоянно подавалось. Ее нельзя просто выдернуть из розетки и оставить ее так, потому что у все подобные автономки, они должны продуваться после выключения еще примерно минуты 3, а то и 5. Вот это в частности продувается 5 минут. 5 минут ни много, ни мало, но тем не менее вот в момент выключения она должна продуваться, чтобы котел остыл и ничего с ним не произошло. И по этой причине ее нельзя просто так взять, оставить так месяцами и что-то там молоть, это ты не знаешь. Скорее всего, да, лучше какие-нибудь калориферы или другие системы отопления будут для дома все-таки лучше. Еще на языке крутится, это мне написали глэмпинг.
Глэмпинги — это более теплые зимние палатки по принципу казахской юрты. Вот как раз таки казахской юрты подходит идеально. Вот любой глэмпинг вообще в целом, там очень теплые, хорошие палатки, которые заточены по то, чтобы зимой там находиться. И вот как раз таки эта система четко вписывается в любой глэмпинг. То есть для каждой палатки, неважно какого она размера, вряд ли она 100 квадратных метров, то есть она будет работать там адекватно. Потери тепла минимальные. Есть система климат-контроля, мы выставили комфортную температуру, она набрала ее и просто ее поддерживает. Сама система может полностью снизить работу котла до полного остановки, выключиться полностью. И учитывая, что мы внутри помещения слышим только, как дует ветер, все будет идеально и отдых будет комфортный. Вот, собственно, это главный список того, кому подходят такие автономки. Уже на этапе сборки лагеря заметил, что автономка стала работать тише. Вначале просто проигнорировал, а потом, когда добрался до момента отключения самой автономки, то заметил, на пульте висела ошибка Е12. Когда начал отсоединять гофры, то заметил, что внутренний рукав отсоединился от автономки, и горячий воздух на выходе снова втягивался забором воздуха. Таким образом, фен А перегрелся и ушел в защиту, отключив фен, а второй продолжал работать. Случилось это в момент разбора лагеря, когда я собирал убранство в жилом блоке. Где-то потянул за рукав, и он выпал из автономки. Позже в инструкции прочитал, что за проблема и как ее решить. Просто подключаем рукав на место и перезапускаем автономку. На этом, кажется, все, что хотел сказать, я сказал. Если что-то упустил или у вас возникли вопросы, добро пожаловать в комментарий. Также я буду продолжать съемку роликов о этой автономке. Обязательно сниму ролик о теплый пол, а-ля он же матрасик. Его можно постелить как сюда на матрасик или на какой-то другой кроватик, раскладушку, без разницы. Они есть разного размера, от самых маленьких до самых больших. Обязательно сниму подробнейший ролик, что, как она устроена, какая цель и вообще как она работает. Все это будет в следующем ролике. Ну а на этом все. Меня зовут Границын Станислав. Лайк, подписка. До свидания.